Всем привет, друзья! Сегодня хотел бы сделать обзор на мою клавиатуру Moonsgeek M1W V3 версии. Приятного просмотра! Вот, собственно, моя клавиатура M1 V3 Moonsgeek. Приятный очень тайпинг. Первое, что скажу по дизайну, здесь сайт нанесения символов, то есть именно с боков мы можем увидеть символы. Цвет здесь, получается, идет серый первый, потом далее, как вы видите, идет серый потемнее и черный цвет. Клавиатура алюминиевая, она очень тяжелая, наверное, весит 2-3 килограмма. Также здесь присутствует роллер, в комплекте идет шнур, она также проводная и беспроводная, но большой минус для меня лично в том, что, например, вот, чтобы сменить режим, нужно обязательно использовать этот пуллер. Вот мы, получается, снимаем этот кейкап, и именно здесь нужно менять режим. Также, что мне еще не нравится, то, что подсветка у клавиатуры очень тусклая. То есть не очень хорошо, ярко эти символы отображаются, если темно. Но с другой стороны, это такая эстетика, потому что она не такая яркая, не такая броская, то есть не такая RGB, не кривляется. И это, так сказать, лучше для нынешних брендов, которые делают, потому что RGB, он как бы ушел уже в прошлое, и такие вот дешевые клавиатуры или мыши, они до сих пор с этим RGB. То есть как бы эта эпоха уже ушла, и здесь важна главная сдержанность. Мне здесь понравился хаб, то есть Moonsgeek драйвер. Здесь можно менять цвет и режимы клавиатуры. Мне очень понравился пользовательский режим, который я скачал. Сейчас я вам его продемонстрирую. Собственно, вот как красиво выглядит этот пользовательский режим. Это то, как один из пользователей создал на эту клавиатуру цветовую вот эту настройку. В заключение хочется сказать, что клавиатура очень выглядит дорого, у нее классный тайпинг, пробел как нажимается классно. И так что покупайте данную клавиатуру, всем советую.